Я расслаблена. Я абсолютно расслаблена. Все мое тело расслаблено. Каждая моя клеточка расслаблена. Весь мой опорно-двигательный аппарат расслаблен. От макушки головы до кончиков пальцев, рук и ног. Весь мой опорно-двигательный аппарат здоров. Абсолютно здоров. Всегда здоров. Круглосуточно здоров. Весь мой костный скелет, связки, суставные диски, мениски, мышцы здоровы. Абсолютно здоров. Весь мой костный скелет здоров. По нему непрерывно циркулирует самооздоравливающая, самовосстанавливающая энергия здоровья, добрая, светлая, прекрасная энергия здоровья. Весь мой костный скелет абсолютно здоров. Все кости упругие, гибкие, благодаря здоровым хрящам. Я вся здорова. Я абсолютно здорова. В моих костях достаточно для здорового образа жизни, микро и макроэлементов, которые всегда круглосуточно создают здоровый обмен веществ.
Мой костный мозг, центральный орган кроветворения, всегда круглосуточно, абсолютно здоров. Сухожилия, суставы, мышцы, вся сосудистая сеть абсолютно здорова. В них всегда круглосуточно циркулирует добрая, светлая, оздоравливающая энергия. Мои ребра, грудина, позвонки, кости черепа, таза, конечности абсолютно здоровы. В них тоже постоянно циркулирует светлая, теплая энергия оздоровления. Фосфор и кальций, органические вещества, минеральные соли всегда присутствуют в нужном количестве в моих костях для осуществления нормальной, здоровой жизнедеятельности. Мой позвоночник абсолютно здоров. Все отделы моего позвоночника здоровы. Шейный, грудной, поясничный, крестцовый, копчиковый. В них всегда круглосуточно циркулирует только доброе, только светлое, только оздоровительная энергия. Я здоров. Я абсолютно здорова. Все проблемы и болезни моего опорно-двигательного аппарата исчезли, растворились в небытие навсегда.
безвозвратно на благо мне и всем. Теперь в нем постоянно циркулирует только заживляющая, оздоравливающая энергия. Я здоров. Я абсолютно здоров. Все мои межподпозвонковые диски и суставные отростки здоровы. Абсолютно здоровы. У дисков нормальная, здоровая толщина. Весь мой позвоночник абсолютно гибкий, как раньше, как в юности, как в молодости. Я также подвижна, я также сильна. Я также энергична. Я всегда с удовольствием выполняю любую физическую работу. Любая физическая работа приносит мне радость. Мои мышцы сильны, упруги и здоровы. Моя грудная клетка здорова, абсолютно здорова. Обеспечивает здоровое дыхание, защищает мои органы. Плечевой пояс, лопатки, ключицы, плечи, предплечья, кисти, все фаланги пальцев абсолютно здоровы. В них тоже постоянно циркулирует заживляющая, оздоравливающая энергия. Мои тазовые кости, крестец, бедра, голень, стопы, фаланги нижних конечностей в полном
порядке. Суставы, связки, сухожилия абсолютно здоровы. Суставная жидкость всегда в пределах здоровой нормы. Все мои мышцы крепки, здоровы, всегда регулируются центральной нервной системой. Получая из головного и спинного мозга только правильно, только здоровые импульсы. Я здоров. Я абсолютно здорова. Кроветворные функции и минеральный обмен моего опорно-двигательного аппарата всегда круглосуточно в полном порядке. Я здорова. Я абсолютно здорова. Все кровеносные сосуды моих мышц в полном порядке. Абсолютно здорова. По ним всегда течет чистая, здоровая кровь, снабжая питательными элементами и кислородом. Весь мой опорно-двигательный аппарат абсолютно здоров. Я вся здорова. Каждая клеточка моей костной системы и всего организма абсолютно здоров. Во мне всегда циркулирует только живительная, только светлая энергия здоровья. Сеанс окончен. Всех вам благ и здоровья.